Рассчитывайте в их решения. Вопрос очень хороший. Я думаю, что проблемы сегодня у нашего отечественного производителя всегда были и, как говорится, они всегда есть и, наверное, и будут всегда. Но я, конечно же, свою основную проблему вижу – это проблема расстановки кадров. Но если учитывать рост нашего предприятия, то начинали мы работать с 370 человек. Вот. Сегодня у нас 500 человек работающих на предприятии. И прерогатива сделана на тех людей, которые работали раньше. Естественно, они проходят испытательный срок. Все это делается на основании закона. Но подбор и расстановка кадров, конечно же, это основная проблема, которая есть у предприятия. Проблема налогов, которая существует в нашем государстве, может быть, я и покритикую, могу сказать, что налоговый пресс очень серьезный. И сегодняшнего нашего производителя настает в очень затруднительное положение. Будем говорить, что в нашем рынке, где есть здоровая конкуренция, это все правильно. То есть существует сегодня мини-колбасная цеха, существуют частные бойни. Я не против развития предпринимательства, но хотел бы, как говорится, попросить, чтобы и этих предпринимателей, и нас ставили на одну стартовую позицию. Потому что предприятие такое, как мясокомбинат, платящее в бюджет все налоги, платящее вовремя зарплату вот, стоит совсем в разном положении перед налоговым прессом, чем тоже частные предприниматели, частные обоими. Поэтому не создают нам конкуренцию. Ну, если конкуренции по колбасным изделиям я не вижу, то конкуренция по заготовкам мяса и жидкости, конечно же, есть. Эта проблема существует, и хотелось бы, чтобы нам как-то помогали налоговые органы решать этот вопрос, вот, потому что сегодня я испытываю дефицит сырья. Это самое основное. Могу сказать нашим потребителям, клиентам, что мясокомбинат и руководство, комбината, управления, мы стоим строго на той позиции, что наша продукция должна быть только из натурального мяса, причем мяса нашего, отечественного. И я думаю, что сегодня, платя вовремя людям деньги, до колхозам, бойням, мы обеспечиваем себя сырьем, то есть на нашу выработку. Ну, хотелось бы, чтобы, пользуясь тем случаем, что мне представлена возможность поговорить, я бы хотел ну, попросить и колхозы, и все остальные организации работать с нами, потому что, в общем-то, замечаний по работе за эти 10 месяцев мы не испытывали. Нюансы какие-то были, трения, но они, в общем-то, есть и будут. Ну, по крайней мере, всегда мы решали их по-порядочному и честному. Ну и как проблема, наверное, существует, это естественно, рынок сбыта. Это платежеспособность нашего населения. Ведь падение уровня жизни в стране сказывается на производителях, сказывается на том, сколько потребляют колбасных изделий, как платят люди, с какой ассортимента они берут. Вот, я бы очень хотел, конечно же, чтобы люди жили наши хорошо. Тогда и нам будет хорошо. Чтобы все платили налоги платили исправно зарплату, чтобы у нас была хорошая реализация. Вот это, конечно же, проблема очень большая. Штаба государства, она будет решаться, она должна решаться, иначе перспективы у нас не будет, если будет всегда идти спад. И хочу обратиться ко всем нашим еще раз потребителям, клиентам, что, пожалуйста, мясокомбинат ждет вас. Две открыты. Мы готовы рассмотреть любые предложения взаимного сотрудничества, партнерства как производители. Качество, ассортимент, цена ⁇ это наши хобби. Мы стараемся, чтобы оно соответствовало современным требованиям и было не накладно для торгующих организаций, потребляющих. Может, что-то не так сказал? Хобби, наши хобби. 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 Надо было, наверное, сказать. Конкретно о быть а? да. буквально несколько слов, потому что у нас все-таки тут же шут. тема же банкротства. Вы, прошедшие через вот все эти процедуры, первыми не только в городе, но и в области, что вы можете сказать вообще о процедуре банкротства, что посоветовать своим коллегам? и санаторство очень длительный процесс я считаю что его не нужно бояться нужно бережно относиться к инвесторам и людям которые хотят возродить это предприятие соблюдая все существующие сегодня в украине законы по этому вопросу я вспоминаю когда мы начинали то есть насколько штыки критически было было отношение к процедуре банкротства со стороны и работника, и руководства, и, у нас, и комбината. Вот на сегодня могу со всей уверенностью сказать, ведь, в принципе, доказывая делом, мы видим, что ничего страшного здесь нет. Конечно же, любое банкротство, любая процедура санаторства зависит от инвестора. Насколько серьезен человек, который хочет вложить в вот это деньги, и насколько он имеет этих денег. Конечно же, тут надо выбирать и смотреть на это. Но я считаю, что процедура банкротства должна происходить и в строгом соответствии с законом, и, естественно, что она должна способствовать потом росту предприятия, а не то, что там от него не останется ни камня на земле, ничего. То есть это вопрос очень щепетильный, я думаю, каждый руководитель понимает вопрос. Ну и, конечно же, как пожелание, я сегодня вижу, что у нас идет добрая, нормальная, хорошая работа и взаимоотношения с местными городскими районами властями. Без э, тесного контакта э, со всеми ветвями власти невозможен. Нормальный, невозможна нормальная динамика роста предприятия. Это и расширение торговых точек, это и создание условий для э, нормальной работы местного производителя. Это очень, ряд вопросов, очень много вопросов, которые замыкаются на районных городских властях. Я поэтому хочу поблагодарить их за нормальные теплые отношения, за то, что сегодня нас поддерживают в районной городской исполнительной власти. Ну, естественно, что мы постараемся не оправдать этот доверие. То есть каждый говорил о своей жизни? Да. Он долго работал? Он с января 1997 -го года. Два а, с Нас устраивает, мы здесь закрепились. Но уже никого нет в этом здании? Нет, на третьем этаже есть. есть. На третьем этаже техникум общежития а -а -а. держит. Работа. До 1997 -го года я знал Сергея Валерьевича как хорошего профессионала, финансиста в городе. И поэтому не один раз пытался его, грубо говоря, переманить в банк. И в январе 1997 -го года это удалось. Сергей Валерьевич с большой неохотой покидал свое место, работая над, в то время начальником Кремичуского районного финансового отдела. Значит, и перешел. Я скажу: вот с момента его прихода к нам.